Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире информационная программа «Время» на телевидении Душанбе. В студии Мавлюда Бабушоева. 22 ноября во Дворце нации президент Республики Таджикистан, лидер нации, уважаемый Эмомали Рахмон, принял министра иностранных дел Китайской Народной Республики Ван И. В начале беседы глава нашего государства, уважаемый Эмомали Рахмон, отметил, что Китай является одним из ключевых торгово-экономических и инвестиционных партнеров Таджикистана, занимает ведущие позиции в системе внешнеэкономических связей нашей страны. В этом контексте соответствующее внимание было уделено вопросам расширения многопланового взаимовыгодного сотрудничества в рамках всестороннего стратегического партнерства. При этом уважаемый Эмомали Рахмон особо подчеркнул значение результатов серии своих содержательных встреч в текущем году с председателем Китайской Народной Республики уважаемым Си Цзиньпином. В свою очередь, министр иностранных дел Китайской Народной Республики Ван И сказал следующее. «Я убедился в новых достижениях вашей страны, вашей столицы. Везде демонстрирует яркое развитие. Господин президент, вы как основатель вашего государства и национальный лидер внесли свою душу и сердце в развитие вашего государства. Вы поставили народ превыше всего. Эту вашу концепцию государственного управления мы очень ценим». Была подтверждена поддержка Таджикистаном новых глобальных инициатив руководства Китая, в том числе инициативы глобального управления. Стороны выразили удовлетворение эффективной деятельностью механизмов сотрудничества в политической, торгово-экономической, культурно-гуманитарной и других сферах. Отмечено, что за 10 месяцев текущего года объем двусторонней торговли превысил $2 миллиарда. Было подчеркнуто, что сегодня двустороннее экономическое сотрудничество сторон охватывает такие стратегически важные отрасли экономики, как промышленность, особенно горнодобывающая, а также транспорт, энергетика и сельское хозяйство. Стороны выразили намерение расширить сотрудничество в областях цифровой экономики, искусственного интеллекта и внедрения зеленых технологий. Также была подчеркнута заинтересованность Таджикистана в увеличении номенклатуры и объемов экспорта аграрной продукции на китайский рынок. Отдельной темой обсуждения стали вопросы взаимодействия в сфере безопасности. При этом особое внимание было уделено совместной борьбе с терроризмом, экстремизмом, религиозным радикализмом, киберпреступностью, наркотрафиком и другими проявлениями транснациональной организованной преступности. Стороны с удовлетворением отметили динамику развития культурно-гуманитарных связей. Была выражена признательность правительству Китая за предоставление государственных квот таджикским студентам, подчеркнута заинтересованность Таджикистана в увеличении количества квот для учебы граждан Таджикистана в вузах Китая по востребованным в нашей стране специальностям. В ходе встречи стороны также обсудили сотрудничество двух стран в рамках международных и региональных организаций. Обсуждались конкретика взаимодействия в рамках Шанхайской организации сотрудничества, а также вопросы совершенствования механизмов взаимодействия в формате Центральная Азия-Китай. Лидер нации выразил признательность китайской стороне за поддержку в создании в Душанбе антинаркотического центра Шанхайской организации сотрудничества. С гордостью и почетом в честь Дня государственного флага эта дата была торжественно отмечена также в министерствах и государственных комитетах. Посвященное Дню флага Республики Таджикистан просветительское мероприятие было проведено в Министерстве финансов, в котором приняли участие и наши коллеги. В праздничном мероприятии приняли участие и выступили руководство и сотрудники Министерства финансов Республики Таджикистан. В ходе выступления ответственные лица отметили, что флаг Республики Таджикистан является символом независимости и свидетельством того, что страна является демократическим и правовым государством. Он был принят в процессе проведения 16-й сессии Верховного Совета. Следует отметить, что уважение к государственному флагу и бережное отношение к нему является одной из обязанностей и гражданским долгом каждого члена общества. Поэтому все должны проявлять это уважение, подчеркнули участники мероприятия. В ходе выступления других участников было отмечено, что государственный флаг является одним из важнейших символов национальной независимости и современной государственности. Его сияние отражает исторические основы, а также выражает цели, стремления и мечты таджикского народа. Следует особо подчеркнуть, что флаг относится к числу священных государственных символов, он выражает идеалы и высшие ценности таджикской нации, а также воплощает преданность и искренность народа. Ведь флаг считается символом вечности и цивилизованности каждого народа.
В зале исполнительного органа государственной власти района Фирдавси, столицы, прошло торжественное собрание, посвященное Дню государственного флага Республики Таджикистан под названием «Государственный флаг – символ независимости государства Республики Таджикистан на пути самосознания, патриотизма и достижения национальных идеалов». Все подробности в нашем материале. День флага страны – один из важных государственных праздников Таджикистана, является символом независимого государства с богатой историей. Торжественное мероприятие открылось несением государственного флага, что символизирует уважение к этому священному знамени. В мероприятии приняли участие руководство района Фирдавси, депутаты Маджлиси Намаяндагун, Маджлиси Ули Республики Таджикистан, представители правоохранительных органов, а также поэты и писатели. Они выступили с речами, подчеркивающими важность уважения к государственному флагу как символу единства и независимости. В ходе мероприятия было также отмечено, что праздник флага является одной из ключевых дат, представляющих Таджикистан как независимое культурное государство с богатой историей. Участники подчеркнули, что уважение к священным символам, таким как Конституция, герб, флаг, гимн, является выражением национальной гордости и устойчивости государства. Выступающие акцентировали внимание на том, что принятие государственного флага совпало с критическим периодом в истории Таджикистана, когда независимость только начинала свои первые шаги, а существование государства находилось под угрозой. Этот священный символ стал символом надежды для народа в трудные времена. И где бы ни развивался флаг Таджикистана, там слышен голос таджика, и каждый гражданин страны чувствует гордость за это, отметили участники собрания. Также обсуждалась роль государственного флага в системе государственного управления, его история и значение для национальных ценностей, а также вклад таджикских спортсменов в поднятие флага страны на международной арене. И в завершении мероприятия некоторые из участников были награждены благодарственными письмами и сертификатами за их вклад в развитие района. И кроме того, молодым сотрудникам органов власти, которые впервые вступили в ряды Народно-демократической партии Таджикистана, были вручены партийные удостоверения. Таким образом, праздник стал не только данью уважения к символу независимости, но и важным мероприятием для укрепления единства и патриотического духа среди граждан Таджикистана. Наряду с другими городскими и республиканскими мероприятиями по решению председателя города Душанбе, уважаемого Рустами Эмомали, в столице стартовал городской конкурс «Лучший знаток книг лидера нации». Региональный этап этого конкурса прошел на базе государственного образовательного учреждения лицея номер 5 района имени Исмаили Самани. Подробности далее. По инициативе исполнительных органов государственной власти города Душанбе, в частности, по инициативе председателя Маджлиси Милли, Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председателя города Душанбе, уважаемого Рустама Эмомали, в столице проводится городской конкурс «Лучший знаток книг лидера нации». Во исполнение постановления председателя города Душанбе от 23 октября 2025 года в лицее номер 5 района Исмаили Самани стартовал региональный этап конкурса. В начале мероприятия представители Союза молодежи имени Исмаили Самани подчеркнули, что цель конкурса – увековечить значимость государственной независимости, мира и национального согласия, укреплять школу государственности и единства, гуманизма, а также отразить мудрую политику лидера нации, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона. Участники конкурса распределены на 3 группы согласно утвержденному положению: учащиеся средних профессиональных и общеобразовательных учреждений, студенты высших учебных заведений, государственные служащие и представители общественности. Компетенции и знания участников оценивают ученые, исследователи и представители органов власти района Исмаили Самани. Эксперты оценивают претендентов по следующим критериям: знание произведений лидера нации, умение передавать и интерпретировать важные события различных этапов его жизни, описание ключевых моментов произведений, ораторское мастерство, способность обосновывать политические и культурные события периода независимости, владение материалами о культурной деятельности лидера нации, знания авторов, освещающих жизнь и деятельность президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, а также понимание инициатив лидера нации, получивших международное признание, и его роли в подписании соглашения об установлении мира и национального согласия. Победители регионального этапа будут награждены дипломами и призами.
Финальная часть Кубка Азии по дзюдо среди подростков прошла в соответствии с международными стандартами и продемонстрировала высокий уровень подготовки участников. Таджикские спортсмены выступили успешно, завоевав несколько медалей, включая 2 золотые. Представители Узбекистана, Казахстана и нейтральной команды также показали достойные результаты. Турнир стал ярким подтверждением роста спортивного мастерства и укрепления международных связей. Финальная часть соревнований по дзюдо среди подростков прошла в атмосфере, соответствующей международным стандартам. Решающие поединки, которые состоялись в разных весовых категориях, наглядно продемонстрировали высокий уровень физической подготовки и полное мастерство спортсменов, вышедших в финальную часть. В финале дзюдоисты, точно выполняя основные приемы, умело управляя ходом поединка и выбирая правильную тактику, смогли показать свое профессиональное мастерство. Таджикские спортсмены также были очень активны во второй день соревнований. Наряду с ними представители Узбекистана, Казахстана и нейтральной команды, продемонстрировав хорошую спортивную готовность, достойно представили свои страны. В ходе турнира таджикские дзюдоисты своими успешными выступлениями смогли укрепить позиции страны на континентальной арене. В весовой категории до 81 кг Сухробджон Камолов, пройдя все этапы до финала, в решающем поединке одержал победу над Амирхоном Сабировым и завоевал золотую медаль. Также Алимов Джахонгир выиграл 2-е золото для Таджикистана. Он продемонстрировал высокий уровень подготовки благодаря точному контролю и стабильной технической работе как в групповых поединках, так и в финале. Помимо золотых наград, другие дзюдоисты также добились заметных результатов. Рашид Нематов после напряженных поединков занял 3-е место и стал обладателем бронзовой медали. Также Акрамов Акрам, выступив стабильно и успешно в своих поединках, занял 3-е место и принес Таджикистану еще одну бронзовую медаль. Представители иностранных государств, участвовавшие в Кубке Азии по дзюдо среди подростков и молодежи, также смогли завоевать золотые, серебряные и бронзовые медали. Их результаты свидетельствуют о высоком уровне соревнований, а их участие способствует укреплению спортивных связей и обмену опытом между странами континента. Я очень рада. И эта победа я первое место благодарен своему тренеру и своим родителям, которые всегда поддерживают меня. Всем спасибо большое. На этом соревнования Кубка Азии по дзюдо среди подростков завершились. Итоги выступлений спортсменов войдут в историю турнира как пример серьезной подготовки, ответственности и высокого качества спортивных достижений. Уважаемые телезрители, это была вся информация, подготовленная к этому часу. Оставайтесь с нами. Всем желаю хорошего вечера. До свидания.